Всем привет! Сегодня я покажу, как... Ладно. Сегодня я покажу, как надо громко свистеть. Надо. Ну, берете, короче, к примеру, целый там фантик, можно порванный, ну, крепкий. Нужен крепкий, ну, крепкий прям. И вот так держите, чтобы свистеть вот так вот. О. Ну, такие, ну, сейчас попробуйте. Если не получится, не свистите вот такими вот. Вот видите? Получается иногда. О. Ладно, вот вам маневр, чтобы свистеть. Запомните, свистите так, ну, когда надо. Ну, я, к примеру, вот так свищу. Ну, дома мне папа, баба, братик, мама. Ну, всем чао.